Я вас люблю, хоть и бешусь. Хоть это труд и стыд напрасный в этой глупости несчастной, и у ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по летам. Пора, пора мне быть умней. Но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю. При вас мне грустно, я терплю. И мочи нет сказать, желаю, мой ангел. Как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг, или платье шум, или голос девственный невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь мне от рада, вы отвернете мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и кудри опустя, я в умилении, молча, нежно, любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль? Когда гулять порой в ненастье, вы собираетесь вдаль. И ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествие в опочку, и фортепиано вечерком. Алина, жальтесь надо мною. Не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь. Этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть мне нетрудно. Я сам обманываю.